Возможно, вы уже видели видос, где чел пытался пройти Майнкрафт на одном блоке. Правда, у него был единственный блок аметиста с растущими на нем кристаллами, а он собирал их и создавал из них новые блоки. Правда, тогда возникает вопрос, что если у вас реально один блок? Как здесь вообще начать выживать? Сейчас вы все узнаете, а если хотите меня поддержать, то ссылки на Бусти, Телеграм и Дискорд есть в описании. Приятного просмотра! Начнем с того, что на одном блоке мобы заспавниться не могут, так как для их спавна необходимо расстояние примерно в 30 блоков от игрока. Падение в бездну тоже не вариант, ведь даже если моб заспавнится, он окажется слишком далеко и просто пропадет. Тогда что делать в такой ситуации? Правильно, нужно каким-то образом получить урон перед тем, как упасть в бездну, оставив себе пару сердечек. Для этого есть два способа. Первый — это дождаться удара молнии, но это уж слишком маловероятно. А вот второй — это потратить запас голода, двигаясь на месте или просто прыгая. А после того, как у вас останется немного здоровья, вы просто должны упасть, благодаря чему вы умрете быстрее, чем моб успеет исчезнуть, и при возрождении окажетесь рядом с ним. Если рядом с вами заспавнился нейтральный моб, то убить его будет практически невозможно, так как не существует угла, в котором можно убить моба на одном блоке. Но что можно сделать еще? Нужно подумать, как справиться с агрессивным мобом, не имея никаких инструментов или оружия. Это оказалось сложно, но возможно. Тут вам нужно использовать трюк с голодом и падать прямо перед восходом солнца, чтобы моб, который заспавнился, сразу начал гореть. Ваша задача здесь выдержать его атаки и нанести удар перед тем, как он догорит, чтобы получить с него заветный дроп. К сожалению, с крипером такая история не сработает, он просто взорвет все, чего вы достигли. Но если убить, к примеру, зомби, можно получить железный слиток, или, что будет еще лучше, железную лопату. Кстати, угадайте, для чего она нужна? С помощью лопаты можно добыть снега, а с его помощью можно сделать снежные блоки, чтобы расширить наш остров, если это, конечно, можно так назвать. К сожалению, для этого важно при создании мира выбрать любой зимний биом, так как без этого снег не пойдет никогда. Но если вам повезет на скелета, то с него можно выбить кости для создания костяных блоков, а также лук со стрелами, что позволит вам ваншотать некоторых нейтральных мобов. Так с овцы можно получить шерсть, чтобы расширить остров, но есть шанс, что ударит молния и ГГ. Только вот у вас наверняка возникает вопрос: как сохранить добытые предметы, если приходится постоянно прыгать и умирать? Ответ прост: бросайте их на блок при прыжке, и они сохранятся. Как говорится, все гениальное просто, а поставить лайк еще проще. Поэтому есть еще один вариант развития событий. Это скрафтить ножницы из слитков железа выпадающих зомби, а с помощью них стричь овец. Но это не лучший вариант, так как после поедания травы овцой другие нейтральные мобы не заспавнятся никогда. Ну а теперь, когда у нас есть способ бесконечно получать блоки, что делать дальше? Правильно, нужно получить дерево в полностью пустом мире. Единственный вариант сделать это купить. К счастью, странствующий торговец его продает. Но как достать изумруды в пустом мире, если единственный способ их добыть — это найти? Тогда получается, что без читерства дальше не пройти? Ответ — нет, потому что их можно получить с лис. Да, вам не послышалось, со снежных лисов можно выбить изумруд. Правда, шанс спавна снежного лиса с изумрудом, ну, очень мал. И также шанс мал, что за все время у вас не заспавнилось ни одного крипера и ничего не произошло плохого. Так что сейчас мы разбираем, по сути, идеальный забег, который человек вряд ли когда-нибудь вообще повторит. Потому что столько ждать каких-то событий, мобов или вообще чего-то, ну, очень долго, и вам понадобится просто огромное количество времени в АФК. Но вся проблема в том, что я говорю не о том АФК, которое вы сейчас представили, а АФК, когда вы сидите перед монитором и просто ждете. Так что ни в коем случае не повторяйте. Я лишь просто показываю, что могло бы быть. Ну а теперь давайте вернемся к прохождению, где мы уже якобы получили изумруды с лисов. И благодаря этому мы можем купить подзол и, что более важно, саженец дерева. Зачем подзол? Ну, на основном блоке дерево растить нельзя, так как оно превратится в грязь. То есть там опять же не смогут заспавниться добрые мобы. Но если купить подзол, то можно без проблем посадить деревья вообще где угодно. Кстати, теперь, когда у вас есть возможность фармить дерево, у вас открыт путь к целой куче вещей, включая создание верстака, рыбалку и даже способ получения зачарованных книг. Только вот, чтобы получить больше новых вещей, нам нужны изумруды. Все-таки хочу напомнить, что лисы с изумрудом — это прям редкость, а нам надо как-то ускорить процесс их получения. К счастью, другой путь есть, и это торговля с жителями. Да, вам не послышалось.
жителей можно заполучить в пустом мире. Сначала нам нужно дождаться ведьмы, которая наложит зелье слабости на нашего бродягу. Потом использовать на нем золотое яблоко, и тогда он исцелится. А также даст вам неплохие такие скидки. Правда, как получить золотое яблоко в пустом мире? Тут все очень просто. Нужно всего лишь дождаться удара молнии в свинью. Тогда она станет пиглином и готова. С них можно выбить золотые самородки и слитки золота. Поэтому покрываем базу свинками и ждем. Кстати, еще в процессе развития можно сделать целую кучу разных вещей. Правда, что делать дальше? К сожалению, нет никакого способа получить лаву в пустом мире. Так что пройти Майнкрафт на одном блоке официально невозможно. Не нравится мне это слово, но теперь вы знаете, как максимально далеко пройти Майнкрафт на одном блоке. Больше мне рассказать нечего. Как говорится, бусти в описании. Спасибо за просмотр и удачи.